Поэтическим праздником Всемирным днем. Очень рад вас видеть. Дену, спасибо тебе за презентацию. Андрей, что без вижу знакомый рейс. Сегодня мы пришли приятелям. Сложно говорить долго о нем. Лучше узнать, конечно, это Виктор Байрак. Человек многогранного таланта. Поэт, бард, художник, литератор. Он ведущий. Замечательный человек, и вот сейчас он живет в Виннице. Приехал к нам с России, он ввиду всех этих политических событий, которые происходили, происходят. Вот. он очень переживает за это все, очень остро социально реагирует. Вот. На это, за что ему большое спасибо, он помог бы, бы оставаться там, но с ватниками сложно жить, поэтому пришлось ему вернуться сюда, к <с> Никто уже здесь сделал ряд концертов, телевизионных передач. Он вот, постоянно публикуется, выступал в жаре, в Шикина, его, в других местах, естественно. Вот если была вот эта гитара, он бы мог бы что-то спеть. Или что-то рассказать Виктору. Это день поэзии, это тоже правильно. День праздник. поэзии мы вышли, только вот что еще вот там в Кабинегарне я там закончился литературных переводов совершенно замечательный. и да, нельзя, поэтому я открываю. Что-нибудь из головы прочту. А, да. Ну, например, вот это. Давайте я без микрофона, у меня достаточно хороший голос. Ну, вот так, естественно, Давайте. Женщина, тебе мужчина. Ну, что, бы мы ни писали, мы все равно пишем о любви, даже если пишем о потому что это же Ах, так надо. Тут все равно, что ничего, что на русском. Хорошо. В этом мире искаженных иллюзий, к сожалению, все решают мужчины. Рукопашная, прострел на картузе, изувеченные розгами спины есть отнюдь не цены женских реалий, хоть имеются другие примеры. И в здоровом женском сердце едва ли уживаются мужские химеры. То ли сердце у мужчины мясистей, то ли кровь в другие входит аорты, то ли мужчина от природы нечистый, так как ближе построению к черту, но различным и не только полами очертаниями форм и походкой. Показательнее мерить делами. А с делами получается вот как. Это мы, мужчины, стали народы на патриции делить и плебе, Потому что мы умны от природы. От природы ум тому, кто слабее. Это мы, мужчины, создали сабли равносильно, как кольчуги и порох. Мы, мужчины, того и ослабли, что не можем добывать из-под корок то, на что не надо силы титана. То, что самопроизводно, вначале, что колючее, как каштанов платана, но спасательно, как доски причала в шторм, который не осилить мотору. И совсем напротив, в землетрясение. Мы, мужчины, в этот миг верим в споры и другие атрибуты спасения, потому что... потому что так надо. Потому что так спокойней, так лучше. Потому что есть в природе преграды, и деревня на всадник и лучник. И деревня на последние и первые. Движение из ничтожества в боги и молекулы, дробящие нервы. И дороги, дороги, дороги. Ну, пришел. Поговорили. Выпил водки, съел баранину, зачал себе сын отдохнул, поставил парус на лодку, раскалил тавро, отметил скотину, написал «Войну и мир», был на мушке, отсидел в тюрьме за правое дело. Тривиальные мужские игрушки. А она совсем другого хотела. А она хотела, черт его знает, что у них сегодня, что у них завтра что у них в апреле, что у них в мае, не считая февраля или марта, она возьмет, полюбит, нет слова, так из жалости мальчишку, сыночка, никакого не будет, а никакого человека. И достаточно точек. И такая в этом то сила и спокойствие, что хочется яду, как прощение за все то, что было, и прощение за наши